Так, парни, снова стук появился. Не знаю, как его передать. Вот, короче, сцепление выжимаю когда. Сейчас, подожди. Печку выключу, чтобы посторонних звуков не было. Сцепление выжимаю. Вот щелчок. Отпускаю, удар уже в коробке. А щелчок прямо здесь рядом. Такое ощущение, что где-то что-то цепляется. Потом опять щелчок. Это уже обратно. Щелчок. И потом он пропадает, этот стук. Все, и такое ощущение, что там уселось на место, и щелчок пропал.